понятно. Доброго раночку всем глядачам. Начинается у нас утренний стрим. Это появилась моя хищника, хищника. Весна пришла, да? <laughs> Все так, так, что кишка с утра уже по всей квартире, в частном доме уже кишка, вона, блядь, в восьмій ранку не гасает, в 9 ранку не гасает. вона гасає тоді, коли можна ж хакину. Да, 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 да. Что-то я не понял. Так, Я не бачу творения звуку. Но в есть активность. Так. Демы, тиммейты? вставайте, демоны. Ника, а сколько ты кавы сробила? Блядь, я сейчас схожу, от меня с этой кавы. Да он Пау? Типа 10 Е. Ну понятно, зато и гадалки не ходить. Та так, короче, у в, в голові крутиться пісня, понял? А сейчас мені зразу сповнився ты. Уеду жити на Гаїті. Чи на Ямайку? Так, это ч, бурчис. Раздупляется они. Ты в окно подивись, там уже, блядь, куда ты Щоб я не до радіо. Кавы, кавы, кавы мені, кавы, пішов з рубей. Димон, а На, с Киева, Киевская область, тем более, понял? Я уже забыла, что я... <свис> а, я хотела ему стульчик отправить. Какой? Okay. Вот машина, вот кр... кресло. Ну <свис> а <Да, да. свис> Прикинь, в этот, в Лову добавили этот, выпечка твоего места. А что ты ищешь в Лову? Тебе пенсия пришла? <свис> да. Выключи микрофон. Что, ты дозвонился до него? До Сергея. Даже не пытался? А -а -а. Сейчас, сейчас, дай мне тут у меня чатик его, а ну сейчас, Ты... Де... Бака... Сутула. Я о том и том написал. Добле? <laughs> <laughs> Ч ж, Димон, а у вас же там в Киевской области магазинчики есть вот эти, да? За, блядь, купи там Саше пару багетов, короче. Отправь ему новой почтой блядь, они ж только есть вот этих сельских магазинчиков. Шайбы, блядь, багеты и всякая хуйня. По... ну. не но... Не, не понял, сейчас, сейчас, я покажу, блядь. Оно так и называется. В целлофановом пакетике бутерброд, блядь, называется багет. Сейчас. Нет. Сейчас, да -да -да -да, да, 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 да. Нет, я, блядь, Славику позвоню, скажу, блядь. Да, наподобие, блядь, по Нине, сейчас, блядь, дома, блядь и этот. Я отправь ему, чтобы он от меня отколупался. Кстати, я, я знаю, где может быть. Вот, смотрите, мистер Гриль, они в этот поставляют э, на заправку в ОК. И что ты мне предлагаешь? У нас через дорогу, ты можешь зайти и посмотреть, что есть. У нет. нас точно ОК заправка через дорогу. А яка? Они ОКО случайно. Да даже на ОКО, да. На око є. Я, я даже от, я сразу зайду і гляну. Поняв, в доставке Глова є короче, функція, типу, ну, там, супермаркет нажимаешь, і он, типа, показує, все, помимо того, чи заправку эту, двох. Ну, другие заправки. Око там, все, все остальне. Да, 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 Я <laughs> такой, не чув, не, не бачу вообще. А ты бараш, короче, понял, даже в этом пакетике, блядь, нахуй, в этом микроволновку положил, блядь, нахуй, и разогрел. На око, на око там текут эти бургеры, что ты шукаешь? Салфетки. Сухие? Влажные. А влажных у не нет, на столе. Шукаю в другом месте. Что ты делаешь? Что ты делаешь? А, так ты радуешься, что снег ха Та кішка по квартирі б'яється, радується, що сніг на дворі ростав. Сьогодні в Дімона 16 градусів. Скоро буде 40, Димон. В Україні, поняла? Я поняла, але я ж говорю, що скоро буде 40. І всі будуть, блядь, здихати від жарення. у меня открытый так. Ой, как надо жить. А мы бегаем, бегаем. Привет, Каза, привет, Каза. Да-ка, да Кого? Кишку? Она на кухне, она каву робит. Никуся! Тобі показують ексклюзивні кадри, попросила тебе позвати. Ой, бля. Вона лежала, там же круче. кс к Так тобі показувала, а ти срала ходила. звуть покушать. Так у них насыпано на Нет, надо ручечкой помешать. Как <laughs> помешать надо ручечкой? Надо ручечкой. О, ебать, блядь, запас. Кися, тебе так не жить, тебе так волосы кормом не кормят. Пиздец. Что пиздец? Замочил, блядь, духовку. помыть. кухонька, смотри, какая вообще малюсенькая. Ну, так я, как у мамы. Как у папы. у твоей? Саша. Папы твоего. Да не, мама его больше. Так что, ты сходишь? Ч, что ты там запустился? Это он на съемной квартире? Не, своя. Ой, покажи, покажи, как, ты стоишь, да это, телевизор. Он на бачке телевизор. Ну. А кровать вот все. Злива. Ну. А, вот еще одна кровать. Ну, так а что мешает на той кровати? Провода короткие. Что, нельзя вот ту полку снять? Он не станет туда, если полку вытянуть вот в шкафу. Пускай в... повернет камеру влево, а не вправо. Влево поверни камеру. Еще левише, Там где ковер. Что, нельзя вот тут, там, где ковер а что, не можно вот все на столе поставить у тебя? Беля этого. И шо? Ты ебать, блядь, там кресло стоит, кресло развернул, блядь, лег на нем напротив, короче, и тебе удобно, блядь, не надо никуда ходить. Тем более, если ты на Xbox играешь. Просто выдвигаешь кресло. И на плойке играя. Да, блядь, похуй. Это да, главное. Блядь, О, блядь, серьезно, зашел. Лосики, блядь, Микрофон да, включи, пес. пес. Извини, поставь напротив этого. И тебе будет удобно и не надо будет стоять. И Эта полочка ни хера не мешает. Он с нами, но без микро, чув? Что такое? Я на чужих котов дивлюсь. Так что? Серега, ты уже зашел? Даже в пати до нас добавился? tam, co tam robisz? Seruha! A а gdzie u nas Сейчас я не могу зрозуміти, у мене походу звука немає на этом. на Да. сейчас, в принципе, зайду через это, сейчас почас лано. Тридцать два будет травне. Да. Потом расскажу. Да. <laughs> yeah. А ну, сейчас по... Да, да, уже разминка пришла. Сейчас проверю звучок. <laughs> yeah. Микрофон я чую работает Та да, он там кому-то настраивается. А, сейчас Да, ну, да, уже разминка прошла. Куда? Сейчас проверю звучок.